Любое современное горнодобывающее предприятие немыслимо без механизации основных процессов. Техническая база Севералмаза – это 39 карьерных самосвалов общей грузоподъемностью более 3000 тонн, 7 карьерных экскаваторов с емкостью ковша от 5 до 15 кубических метров, 7 бульдозеров и 4 погрузчика. Кроме основной горной техники, имеется целый парк вспомогательной – автокраны, топливозаправщики, передвижные автомастерские, самосвалы, автогрейдеры, вахтовые автомобили и другие. Поддержание в исправном состоянии и проведение предупредительных ремонтов – это основная стратегия деятельности ремонтной службы предприятия. На начальном этапе становления компании все ремонтные работы и работы по обслуживанию техники проводились в ангарах или под открытым небом с использованием слесарного инструмента. Сегодня ремонтно-механический цех располагается в специализированном производственном корпусе, а на вооружении ремонтников гидравлический и пневмоинструмент, мостовые краны, современное сварочное оборудование, плазменная резка, автоматическая система раздачи масел, система электронный техник и прочее. На предприятии внедрена система узлового ремонта, при котором изношенные узлы меняются на предварительно отремонтированные, благодаря чему сами ремонтные работы происходят еще до поломки, и время простоя сокращается в разы. Помимо усовершенствования оборудования, создания комфортных условий для персонала и организации ремонтной деятельности, Севералмаз особое внимание уделяет развитию кадров ремонтно-механического цеха. Непрерывно идет повышение квалификации персонала, проведение тренингов по устройству, принципам работы систем, методам ремонтов в собственном учебном центре. Проводятся конкурсы профессионального мастерства среди рабочих профессий. Лучшие работники представляют предприятия на региональных и общероссийских конкурсах. Повышая культуру производства, работники ремонтно-механического цеха руководствуются следующими принципами: соблюдение самых высоких требований охраны труда и промышленной безопасности, бережливое производство и повышение качества проводимых работ, диагностика и устранение именно причин отказов в работе оборудования. За надежной работой всего предприятия стоят высококвалифицированные ремонтники. Бесперебойность – это их ежедневная работа.